А как? Вопрос. Возвратились к моему? Да-да. Не согласны со мной? Не, я туда не должен попадать. Ну, там надо сделать просто, надо, поэтому еще раз, вот здесь надо расштробиться для того, чтобы вырезать аккуратно, для того, чтобы поставить вот эту вот вставку, грубо говоря, чтобы здесь такой же аппендикс торчал вот отсюда. Но его надо будет там, ну, прикрутить, его надо специально приделать. То есть это вы на месте руками и ножницами не сделаете. Поэтому все равно расштробиться надо будет. Так это понятно. Да, и потом просто делается два этапа. Первый этап можно сделать разгон на участок и сделать врезку, то есть в целях эксперимента поставить метр трубы, либо там полуметра в вашем случае, и сделать врезку вот сюда, желательно, конечно, под 45, но это, наверное, маловероятно будет. Ну, можно попробовать, чтобы он зашел. Потом, если эта топка не рабочая, все, решили, что она убирается, максимум на что Здесь до здесь... сих пор будет прямая вот такая вот. Раз. Ну, я вижу примерно. А дальше пойдет уже. Совершенно верно. Вы даже сводить начнете. Потом, если этот участок, если она не работает, все, она уходит гореть в саду, то вы просто эту труба убираете, но эта подрезка у вас остается. И все. Ну, да. Максимум, на что здесь Павел попадает, это на метровый участок трубы. Поэтому вот так. Я ты сделал, Москва. При всем уважении к этим людям, они, понимаешь, работают с глиной, с кирпичом. У них другая специфика, поэтому я и это замечательно понимаю. Мы и им облегчим, и сами сделаем свою работу, которая будет доставлять удовольствие, понимаешь, всем. А ты куда с метром трубы от него? Останется нержавейка у этого. Ее поставить. А что это за что? Нет, это тройник стоит. Дима, вот кусок отрезал, он, посмотри, я не выкинул. А нет, это нет, это никуда. Больше? Ну, по-любому, вот я буду задвижку ставить для его роста, чтобы он доставал выдвигать. Ну, вы покажете эту точку, сейчас вот возьмите, пометьте ее что-то. Вот это вот расстояние, штробиться и там обрезание. У вас кирпич закончится вот на этом месте, да? Где-то здесь. Первая полка. Первая полка. Да. Первое, дальше. А дальше пойдет, у тебя вторая пойдет. Вот так вот, примерно на 2. Уходите в сторону, да, дальше. Задвижка где? На каком? Где задвижка? На этом уровне где-то. И над задвижкой еще 2 ряда кирпича? Или ряд? Над задвижкой. Два ряда. Я думаю, вы будете до потолка делать. Нет, до потолка. рисунок. Тогда выше сколько скажете? Вот где рисунок примерно, да? Задвижка, да. Нет, Нет, задвижка. заканчиваю. Заканчиваю.